Здравствуйте все! Рада приветствовать вас на своем канале. У нас сегодня такой солнечный день. Это красота! Я иду поздравлять свою племянницу с Новым годом. Посмотрю, как она украсила свою квартиру. Вас беру с собой. Пойдемте посмотрим. Сегодняшний день украсил деревья. Все беленькое. Красота! Я уже в своей машине, уже направляюсь к Женечке. Сейчас буду уже у нее. Жена, как сегодня украшен город? Это вообще, это прям, я не знаю, как такой праздничный, радостный день предновогодний. Уже совсем маленечко, наверное, дня 4 осталось до Нового года. Классно. Сегодня еще пойду по магазинам, себе подарки делать. Это тоже очень важно. Очень красиво. Не могу не показать, но это правда. Это сказочный сегодня город. Какой прекрасный город. И как приятно в этот день поздравлять своих родных и близких. Смотрите, какая красота. Как будто правда побелили все дерево и еще украсили игрушками. Потрясающе. Какой же все-таки зима умеет быть красивой. Ну такая красота. Смотрите, и опадает и не потихоньку. Да, сейчас солнышко пригреет, и, конечно, все это осыпется. Но так красиво. А птички-то как радуются. Смотрите. Сегодня просто волшебный день. Ну просто волшебный. Новогодние такие игрушки. На веточках деревьев уселись и греются на солнышке. Невозможно налюбоваться такой красотой. А я уже подхожу к дому своей племянницы и сейчас буду ее поздравлять. Показ начинаем с веночка на дверях. Такая вот красота, хендмейд, Женя делала. Такой зимний веночек. Да. Девочки, пойдемте перед елочкой, вас буду поздравлять. Вот такая вот красивая елка у Жени с Натальей. Подарочков там целая куча. Для всех родных, близких. Классно. Такие олени здесь красивые, игрушечки разные, в красно-золотых тонах. И, конечно, камин. Красота. Женя делала его с Наташей своими руками. Вот. Такой вот огонек там. Ты быстренько рассказать, как делала меня? Ну давай, конечно. Это картонные коробки в формуле, их 5 штук, вот 2 сюда и 1 между ними. Молдинги по скидке какие-то мы взяли, там тоже типа за 39 рублей. Ну, соответственно, клеили. Вот. А вот эти вот молдинги тоже тонкие, одинаковые, просто это обрезанные. А, кирпичики. Это больше всех может кого-то интересовать, потому что кирпичики, как бы, они же дорогие, которые искусственные. Собственно говоря, можно взять пенопласт. Вот основа, вот это вот под низом, это тоже пенопласт. 2 листа пенопласта вот такой ширины. Примерно, да? И остатки пенопласта, потому что вот эта тумба была бы слишком длинная, если бы туда было кусок ровно пополам. Поэтому остались обрезки, которые пошли на кирпичики. То есть кирпичики это пенопластовые? Да. Вот. А это штукатурка сверху, ну и покрашена. Слушай, здорово. Вообще замечательно, конечно. Ну и там, значит, просто гирляндочка и наложены красиво веточки. Супер. И там внутри тоже пенопласт, да, я так понимаю? Где? Вот Ну, это? Нет, вон там в глубине. Вот это? В самой глубине. Да, вот это, да. Тоже пенопласт крашеный, просто губочкой так нечетко. Так. А вот это, чтобы были вот такие вот неровности, это скомканная бумага на влажную шпаклевку. Да? Штукатурку. Ну, что есть? Слушай, ну здорово. Слушай, красота, конечно. Так, девчонки, поздравлять вас буду. Поздравляю вас с Новым годом. Счастьем, здоровьем, благополучием, достатка. Девчонки, всего самого-самого, любви, конечно. Всего самого-самого наилучшего. И вам тоже. Поздравляю, люблю вас. И подарочки вам. Вот,
Вот И такие. что, кому кого? А вот, знаете, вот в принципе они оба одинаковые. Вот откройте, кому какой понравится. Открывайте, я покажу, что там внутри. Никто же не видел, вы первые видите. Ну, а так, Вы первые видите, что там внутри. ну, мы видали это. Пакетик? Ну, пакетики, да. О, у меня такая дорожка. Это очень круто. Классно. У меня круче. Это очень крутая сверхкружка. Спасибо. Я хотела давно такую. Мне так приятно. Спасибо, да. Теперь аккуратненько открываем. О, Ничего себе. тут еще и вот Чашечки, да. И любимый чай тоже. элитных сортов с чабрецом. О, О, круто. круто. Блин, вообще здорово, да. Прикольно? Да, Вообще, мне здорово. очень нравится. Я буду ее брать в машину. Я бы уже сейчас взяла машину, если бы не нравится. Я бы дежурная. Супер, да? Да, очень-очень-очень классно. Вот. Конфетки, да? Да. Вот это красиво надо будет присантарить. А их прям повешать можно на елку. Будет тоже красиво. Мне, наверное, у нас вообще мне не нравится, положу сюда. Можно сделать вот так, да? Ага. Свет, Ой, красота. иди сюда. Наташа, иди сюда. Света, мы тебя тоже поздравляем с наступающим Новым годом. Дарим тебе вот подарочек. Иди бери сама. Спасибо. Ой, спасибо, девчонки. Давай, я тоже открою. Открываем, да? Да. Можем сесть прям на пол. Давай, на пол. Ой, классно. Так. Вот, а Дед Морозов можно на елку. Ну да, их можно прилепить. Так, такая красота пока. Тебе же видно было? Ага. Там вот отвалился ярлычок. Ой, вижу. Все Ух ты. подписано. Для Светы от Жени надо ж много. Спасибо. Так, ух ты, как много тут всего. Ух ты. Там все тоже подписано, Света. Мой цвет. Да. Ну это просто. Понятно. Так. Слушай. Это конфеты. Классно. Это, короче, для хендмейда, Света. Ты делаешь всякую штуки, это будет тебе чем украшать. Мы решили, что для хендмейда тебе штуки нужнее, чем что-то там еще. Слушай, звездочка в моем цвете. Я ее на елку прям повешу. Прям повешай. Прям самую верхушечку. Так. Это чай пуэр. Ух ты. Это штуки для хендмейда. А, ух ты, классно. Это жесть. Это настоящие же, да? А какие они могут быть? Искусственные, можно есть их. Удобный, Да, да. я хотела сказать, седло. Слушай, ну классно. Вы сами их делаете? Пекли прям, правда? Света, ну что ты спрашиваешь? Прям классно. Ух ты, там много таких чаинок-то. Смотрите. Ух ты. Я очень люблю такой чай. Так, что там еще? Это Самый очень- главный. Ух ты. Это запись, да? Это музыка. А, музыка. В машину. Да ты чё, Новогодняя. слушай, здорово. Свет, я не знаю, я знаю, что ты это, если у тебя диски проигрывать, сиди хотя бы. Проигрывает, да. Ты сейчас можешь прям вставить в машину, Да, и я тебе так очень и понравится, делаю. я тебе уверяю. Это как раз та музыка, которая тебе точно создаст еще дополнительное настроение. Так, Это разворачивай. тоже Да. чай. А, чай, да? Ну, может, Да, для ну ты этого можешь не его разворачивать. развернул, Да, да. А это? Это конфеты, можешь развернуть и попробовать их. Это чай. Сами делаете, да? Нет, конечно. Ай. Ух ты, сердечко какое. С кокосом белый шоколад. Очень твердый. Вкусно. И не очень вкусный, да. Давайте я дам сейчас. Отдельный выпуск пробуем. Подержи, я сейчас дам Свете неразрисованный пряник попробовать. Давай. Ты будешь пробовать неразрисованный? Слушай, классно. Они маленько отличаются, те более пряные. Эти будут менее пряные. Такой вот диск. Ну, это тоже очень крутые. Черный прям угодный. Супер. Ух ты, какой большой. Пойдем такие формочки взяли. А вот, где Дед Мороз? Где второй Дед Мороз? Ух ты, вкусно. Вкусно. Так, чувствую, знаешь, что там? По-моему, корица, да? Имбирь.
Ну, конечно. Ну, это же имбирные пряники, да? Нет, смотри-ка, это кто-то. Да, они тут вон еще. С такими этими. Этикеточками. Именные, все подписано. Вообще. Имбирный пряник. Красота. Да, Новый год нынче прям вообще очень новогодний. Я хочу сказать, дух Нового года уже чувствуется. Прям вообще классно. Ощущается, да? Ну да. Красиво, да? Издалека вот так. Ну чё ты, выходи, выходи. А теперь так с обоих сторон и танец новогодний. Слушай, вот здесь правда, как будто бы с телевизора смотрят, как сцена такая. А видно? Ну, ты не знаешь, да? Надо подальше, наверное, чтобы было видно арку. Из арки, если ты сидишь здесь, когда тут был диван, кажется, что там телевизор. Ну, А когда сидишь за столом, кажется, что телевизор здесь. слушай, ну я... Знаешь, есть такие шкатулки, там вот телевизор, и в телевизоре поставлена елочка, там Дед Мороз. И вот здесь вот ровно такое ощущение создается, как будто бы я заглядываю в какую-нибудь миниатюру. Хочешь бомбочку для ванны? Потому что ты знаешь, как мы ее делали? Как? Они даже достаточно прикольные. Хочешь? Ну давай. Интересно, конечно. Девчонки мне еще подарили вот такие вот бомбочки. Надо с той стороны снять, как пироженка. Ну. Это еще тирамису. А, слушай, какая Пироженка тирамису. А это дыня. дыня и манго. Девчонки сами делали такую штуку. Классно. Прикольно. Супер. Ну, у меня сколько подарков. Слушай, ну прикольные, да? Хотела две одинаковых, потом думаю, нет, пусть мне этот сильно понравился, и вот этот сильно понравился. Поэтому... Да, что за одинаковые? Да. Бумажки. Ну, вот я тоже так думаю. И часики у нас, Женечки. Красивые. Здорово. А у Наташи ремонт в квартире идет. Сдалась квартира и делается ремонт. Такой. Вот такой вот вид из окна. И где-то там еще Наташина квартира. Вон там, где-то там. Наташ, не видно из окна твою квартиру? Белый и красный такой гребешочек самого верху. дома. Вот этот, да? Который с красным гребешком, да? Да, вон там вдалеке. Вот этот вот. Белый, светло-серенький и красный гребешок. Ага, Наташина. Там Наташина квартира. Все. Потом придем снимать Наташину квартиру. И здесь еще такой вот. Ух ты, яблоки. Влажность была. Да, смотри, как красиво. И девчонок красивых своих сниму. Девочки поехали поздравлять тоже своих друзей с Новым годом. К маме. Да, завтра они к маме едут. Собираются, если будут билеты. Потому что на машине неохота. Ну не, на машине не надо. Вот. Знаешь, так красиво. А вон там машинка у меня стоит. Вот. Мы вас проводим. Пойдемте, проводите меня. Смотри. Туда проберешься. А там вот прям напротив вот этого магазинчика дорожка есть. Да. Подождите, маленький. Так классно. Классно, что в одном городе есть родственники. И что ой, это очень мило, это очень трогательно. Классно. Девчонки пошли поздравлять своих друзей с наступающим Новым годом. Они завтра собираются ехать. Женечка поедет к своей маме, моей сестренке, и будет справлять Новый год со своей семьей. А я завтра пойду на корпоратив с коллегами. И, конечно, нужно выбрать какой-нибудь наряд. Не сильно праздничный, но красивый. В общем, вот такая вот задача. Сейчас поеду в магазин выбирать что-нибудь. Я уже дома и хочу вам показать, какие подарки я сама себе купила. Вот смотрите, я взяла вот такие вот тапочки себе на Новый год. Вот такой вот домашний костюм
Я обожаю носить дома именно штанишки с маечками. Мне так удобно и очень нравятся вот такие вот штанишки. И вот такая вот кофточка к этим штанишкам. Котик такой. Я очень рада. Сегодня говорю вам до свидания. Вечером мы с Натальей, с моей соседкой, собираемся пойти в кино, посмотреть какой-нибудь новогодний фильм, чтобы было приподнятое настроение перед Новым годом. Ну а вам говорю до свидания, до новых встреч. Спасибо, что были со мной.